Друзья, я с вами хочу поделиться очень шикарной технологией от компании Business Process Technology. Меня зовут Нина, и я всю жизнь посвятила медицине. Сейчас я работаю в реабилитационном центре «Самал», где проходят реабилитацию дети с ограниченными возможностями. У нас есть медицинский центр, и были закуплены аппараты Life Expert Profi и Life Balance. Мне поручили освоить эту технологию и проводить оздоровление детей. Осваивать я начала, тестируя и оздоравливая сотрудников. Экспресс-тест прошли почти все сотрудники, а вот оздоравливаться пожелали не все, только 7 человек. Методику мы выбрали самую простую. Один день они получали лимфодетокс-программу, другой день глубокая очистка. И вот скажу вам честно, друзья, на следующий день я с волнением интересовалась их самочувствием. Что же они мне скажут? И мы вместе радовались положительному их результату. Оздоровление сотрудники проходили без отрыва от работы. То есть лайф-баланс они носили и продолжали работать. Друзья, мой первый результат самый простой, а для меня это было большое достижение. Воспитатель, пройдя всего 2 процедуры, отметила, что у нее не стало першения в горле. И она в то же время работала 2 смены с маленькими детьми. К вечеру чувствовалась усталость. А потом, после прохождения процедур, и усталости у нее не стало. Как она говорит, придя домой, могла еще переделать кучу домашних дел. Вот так вот я связала свою судьбу с этой шикарной технологией. А Life Expert Profi и Life Balance – это мои лучшие друзья. И что замечательно, во всех случаях оздоровления мы с пациентами достигали желаемого положительного результата. А если эти аппараты у вас есть дома, то они заменят вам аптеку и доктора. Это аппараты Life Expert Profi и Life Balance. Здоровья вам!